Да он же есть свободно. Пришла вот такая машинка и забирает очередной наш вездеход в город Солнечногорск. И еще с нашим вездеходом едет вот такой квадроцикл. Это Вани Холода, город Зима, сибирские квадроциклы. Вездеходы сибирские. Вот такой вот квадрик. Вот здесь сверху идет огонь. На улице мороз, холодно. Ну давай чуть-чуть назад. Закрой зеркало, туда зайди. Зайди тут в сторону, смотри. Выворачивай вправо, пробуй, все, хорош. Вправо до конца выворачивай и вперед. Да, нормально. Все, поехали. Нормально, проходишь. Проходишь. Ты его сейчас по стеночке держи, чтобы жопа не срезала. Все, наезжай. Вот здесь вот, чтобы прижатый был. А? Переладить можно, что ли, там? Да, конечно. Все, правее руля делайте. По центру ставь его, Серега. По центру ставь, говорю, чтобы зазор одинаковый был с обоих сторон. В руля право пусть дает. Открой дверцу верхнюю открой. И говори ему, ну. Сантиметров 20 осталось. Ну все, вездеход загрузили. Сейчас еще загрузим колеса от него. И вот этот квадроцикл сзади поставим. Он будет раньше выгружаться. Где-то под Москвой.